Вновь вас приветствует канал «Это не диалоги о рыбалке». Вот, дамы и господа, мы с вами вновь на рыбалке. Готовимся к вечернему клеву налима, если таковой будет. Крючок острейший. Наживка вот только не ахти, сегодня ёршики мелкие оставались. А если налим есть, ему пофигу. Только что мелкого ёршика сорвать проще. А так все окей. Пока ехал, наживка у меня не отошла нифига в кармане. Сейчас у печки махом отойдет. Печечка растапливается. Все зашибись. Потеплеет, можно будет раздеться и ожидать клёва. Есть течение. Конус мой сносит. Далеко не унесет. Это хорошо, как раз за границу света уйдет от лампы. О, отлично. Сильно не тащит. Может, я даже удачно вообще сел. Или может будет хорошо клевать. Хотелось бы, конечно. Время надо глянуть. Время еще рановато. Но уже смеркаться начало. Лучше рано, чем поздно. Так, время у нас 4:30. Вечеру. В принципе, уже где-то должен подходить. Так, ну фиг с ним. Так-то достаточно тепло, можно куртку снимать. Сейчас разгорится и будет жарко. А если попрет клев, будет вдвойне жарко. Устроились поудобнее. Подушечка под попу, чтобы было все. О, блядь, пуговица оторвалась. Но это не помешает рыбалке. О, все ништяк. Теперь только в ожидании поклевки. Балок делал чуть-чуть не продумал, блин, у меня получилось брусок здесь. Так бы, блин, пропилить лунку подальше. Было бы намного удобней. Но я что-то когда делал, затупил. Солярка оттаивает. Поклевочка была слабая. Видать, мелкий какой-то потянул. Время без 10:05. Так-то по идее уже должно начинать клевать. Печка раскочегарилась, жарище, блин. Попробую еще к ершу добавлю кусочек ряпушки. Маленький кусочек, хвостик. Еще не оттаяло нифига. В какое время он к переметам подходит? Ну, обычно вот так вот. Пока смеркается, он берет. А тут что-то, блин, пока нету. Сейчас бутербродик ему повешаю. Ёрш уже соплю вымыл. Лунка получилась низко от этого, от пола. Если хороший налим попадет, будет хреново вытаскивать. Будем ждать. Есть поклевка. Китти Кэт.
Китикет попал. В принципе, килограмм. А тут он не сильно раненый, пускай плывет. Поклевочка это уже кое-что. Так. Ты чё там, ё-моё? Это уже кое-что. Это уже можно ждать нормального налима. Значит, начал подходить. Вот эти вот маленькие идут вперед. И на переметах херачат всего ерша. Этот большой не успевает попадать, потому что эти первые идут к берегу. Как я думаю. Это моя такая теория. Хрен его знает, может и не так. Из-за этого на удочках чаще мелочь сидит, чем крупный. Но тут место-то он крупный постоянно попадает на перемет. Так, что у нас со временем? Время ровно 17. Первый налим. Будем ждать следующего. Опять поклевка. Оп! О! Тут что-то маленько побольше. Чуть-чуть. Как тебя закрывает? А этот уже пойдет. Ах, блин. Зубы острые, вообще у них уже. Так, хватанул неплохо. Только наживил свежую вот такую же голову ерша. Половинку вернее. И он тут же, можно сказать, хапнул. Буквально через минуту. Ну это, конечно, не клев нифига, который должен быть на икромете. 25 шестого. Когда хороший клев, у них интервал 2-3 минуты, максимум 5 между поклевками. Тут что-то какая-то беда. Интересно, когда крупный налим к перемету подходит? Вечером, ночью или утром? Хрен его знает. Ну, я-то долго сидеть не буду. Сегодня полночи не спал, но печка раскочегарилась. Морит аж в сон. Не хочет сразу брать. Опять поклевка. Оп. Тут уже чувствуется налим. Вот это уже ништяк. Вот это уже интересно. Пятерик есть. Неудобно вытаскивать. На 10 килограмм подцепится. Нет, 6 килограмм. Точником. На десятку подцепится, все, хрен ты вытащишь его тут. Высоко лунка сильно. Сим-сим, закройся.
И счастью моему нет предела. Это кайф. Еще бы глубина была метров 7-8. Вот это был бы вообще бы кайф. Тащить его оттуда. Переживать. Усидит, не усидит. Была еще поклевка слабенькая совсем. Мелочь, наверное. Трин-трин. Потянул и все. И оставил. Дальше пошел, видать. О, поклевка хорошая. О, хороший налим идет. Бляха-муха. Что-то уперся там. Ну, пара КГ есть. Один черт отглотанул. Конус почти весь заглотил. Берет отлично так. Хап прямо. Только успеваешь камеру включить. Кое-как. Пока он там разбирается, что это такое, железяка, не железяка, я успеваю кнопку надавить. Так. Ждем и надеемся на следующего. Ветер какой-то завывать начал. Прямо так не по-детски дует. Ну, хоть время узнал. Можно было мне сэкономить полчаса еще дома. Ничего, завтра ершей в чужом балке порыбачу. Оставлю еще пока балок здесь. Может, еще съезжу. Посмотрим. По обстоятельствам. Была поклевка слабая. О, берет. Кое-как. Оп! Блять! Губа порвалась. Зацепился с краешку совсем. За конус потянул. Все. Хрясь и порвалась. Ну, хоть одна неудача на рыбалке, она должна быть, один черт. То, что ушло, то не наше. Поклевывает налимчик. Можно рыбачить. Наживка скудноватая у меня. Мелкий ёрш совсем остался. Это плохо. Был бы покрупней. Все равно как-то он на нем и сопля подольше держится. Кусочки такие помассивнее получаются. То он получше его хапает. А тут 10 минут помочил, надо менять. Уже все, на нем ни сопли, ни хрена нет.
Что-то затихло все. Попробую еще наживку подновить. Маленький ёршик совсем. Так зависеть. Сейчас как даст. Если полчаса не будет клевать, то все, можно будет домой ехать. Бесполезно, может будут подходить 1-2 в час. Может в 2 часа 1. Есть поклевочка. Блять, вытащил у него с сорта прямо нафиг. Что-то так он прищемил слабо. Пока камеру включал, он, видать, выплюнул. Ё-моё. Понял, видать, что железяка. Бегая, бахнул в крышу. Там аж ледышки сверху подлетели. Хорошо, удочка от березы Шимано. Хрен сломаешь. Проворонил. Ну и все. Налим прекратил какие-либо шевеления. За полчаса не поклевки. Значит, пора домой. С вами, как всегда, был канал «Это не диалоги о рыбалке». Ловля налима на стук, на самодельный джиг. Так, к сравнению, кстати, крупная джиг-головка у нас стоит 320 рублей. А вот эта штука, стоимость, ну, вот этого крючка в 25 рублей. Все. 20 минут вашего времени, и джиг-головка готова. Ну а удочка, как всегда, от березы Шимано. Тоже не стоит практически ничего. Шимано идет на уступки в ценах. Подгоняет отличные удочки. Ни хвоста, ни чешуи вам на ваших водоемах. А я сейчас еще опущу сюда пару крючков. Наживлю вот эти все остатки. Посмотрю, клюнет что-то до утра на кусочки или нет. Может быть, вот эта беда всему виной. Как пел великий этот Пипи России Борис Моисеев. Греем котика и в путь до дому, к столу, к ужину. Еще раз всех с наступающим Новым годом, друзья, товарищи, дамы и господа. Всем удачи в Новом году.